Добрый вечер, мои замечательные. Сегодня снова с вами я, Наталья. Рада вас приветствовать на моем канале. Давайте сейчас мы с вами зажжем пространство и сделаем с вами расклад на такую тему. Стучит, гремит, дверь отворит. Я колоду уже подготовила. Но все равно сейчас еще при вас подготовлю. Закрывайте глазки. Подумайте о себе, проговорите имя, возраст. И я напоминаю, да, что мои расклады общие, чтобы они проигрались. Пожалуйста, оставляйте свой энергообмен. Просто так смотреть и ждать, что что-то там случится, это должна считать ваше поле, поэтому требуется обратная связь. Так, одна карта вылетела, мы ее оставляем. Так, что же у нас там стучит, дверь гремит, дверь отворит. Мои расклады есть на YouTube канале, в Инстаграме. Стучит, гремит, дверь отворит. Это что-то за разбитое сердце. Так, ну ладно, раз вскрылась, оставляю. Да посмотри, что творится. Ну, оставляю. Так, ну раз вскрылась, тут уже вытягивать карты. Давайте читать эти, мои хорошие. Так, ну под колодой у нас рыцарь пентаклей, иерофант, какой-то учитель и материальный успех, король пентаклей и повешенный. Так, кто-то был тут, кто-то прошел темную ночь души. Из-за каких-то чувств это было, прояснение каких-то отношений, что-то рухнуло, какое-то новое начало, о котором вы думали. Потом было жуткое разочарование. Вот так вот повешенном находились из-за какого-то короля пентаклей. И тут был, знаете, какой-то неравный обмен энергиями. И вот сейчас, знаете, такое ощущение, что вы оба проходите какой-то духовный рост. Тут иерофант и рыцарь пентаклей. Какой-то медлительный человек чему-то учится за счет вот этой вот ситуации. Ну, а еще и маг. Манипулятор, эгоист какой-то, прям такой, знаете, серьезный товарищ. Ух ты, маг, верховная жрица. Ого-го. И королева мечей. И вас показали. Знаете, что происходит? И случился крах. Сошлись две силы. Маг и верховная жрица. И между вами вот такая десятка мечей. Да тут война ментальная, прям не на жизнь, а на смерть шла. Да. И вы вот так оба повернулись и ушли, невзирая на свои чувства. Так, ну что, смотрим. Стучит, гремит, дверь отворит. Ух ты. Тут, значит, какие-то владения. Прям вот смотрите, владения. Вы будете думать, чем вы владеете, что у вас есть, какой ресурс. После вот этого вот какого-то страдания, разбитого сердца, вы обдумываете и взвешиваете, да, вот это прям вот движение какое-то такое у вас начинается, взвешивание, процессы, какие же у вас есть ресурсы и планы к действию. Вот, вы взвешиваете свои вот какие-то действия и думаете, знаете, вот стоите на пороге, шагнуть вот
в действие или нет. Вот вы сейчас на моменте обдумывания из-за вот этого разбитого сердца, а идет к вам прям вот успех, богатство, десятка пентаклей и сила. Вот что к вам идет. Вот прям будет вам дарована сила на эти действия после вот этого разбитого сердца. Давайте посмотрим, кто сердце-то разбил. Почему прям тут такая боль? Из-за чего тут нам прям показали? Душевное терзание. Прямо одели на копья. Это какой-то тут товарищ, который по колеснице прям быстро проявлялся. Угу. И десятка кубков. Угу. Колесница, десятка кубков после разбитого сердца и королева жезлов. Ага. Принцесса жезлов. И удовольствие. Вот кто-то вот с этим товарищем, который так вот резво приезжал, испытывал любовь, а сама чувственная девушка, королева жезлов, горячая. И вот, знаете, вот и удовольствие идет. То есть разбитое сердце вы получили из-за удовольствия. А кто это у нас вот по колеснице? А по колеснице это у нас какой-то человек, у которого материальные сейчас проблемы. Который вот так резво проявлялся. Тот, который любил вот такие вот тройственные союзы, пить, гулять и веселиться. Ну вот, видите, а вы... Вот. И который стоял на выборе по влюбленным. Карта влюбленных – это карта выбора. Это, знаете, такие начальные, такие какая-то влюбленность. И она такая страдальческая. Тут явно... Ну, еще, посмотрите, солнце. Он действовал как ребенок, как эгоист. И мир. И вот оно все закончено. Цикл этот закончен. Он подошел к концу. Все. И вы вышли через эту кармическую ситуацию в императрицу. Этот человек вам был дан для духовного роста. Видите, под колодой вот несостоявшийся успех. Вы до сих пор вот еще тоскуете. Да, вот видите, тут жезлов, тут кто-то горел прям. И вот королева пентаклей тут выпадает у нас. И вот он король мечей. Тут еще какая-то женщина была. И случился он страшный суд. Все. Тут уже даже прям ангела протрубили и сказали: нет, так дело не пойдет. Мы тебя закроем. Все. И по миру завершили эту ситуацию вот с вашим разбитым сердцем. Достаточно тут над вами поизмывался товарищ. Вы к нему относились с любовью. Посмотрите. Десятка кубков – это истинная любовь. Это одна единственная карта в колоде, которая показывает вот просто чистые отношения, искренние. И вот за это вам будет даровано богатство и сила на то, чтобы вы совершили прорыв и уже сделали шаг вперед, не обдумывали вот так, держа в руках, посмотрите, тут в руках прям вот вселенная, шар земной. Вот вам надо уже шагнуть, не взвешивать, сможете вы, не сможете. Сможете. Вам на это будет дарована сила и деньги. Вот, мои хорошие, какой у нас получился расклад. Каждый раз не знаешь, какой будет поток. Чья эта история выгрузилась у нас вот так в карты. Но карты Таро – это такой инструмент, что обязательно тот, кто находится в поле, эта информация была дарована и считана для него. Поэтому, пожалуйста, буду ждать ваш энергообмен, ваши комментарии.
Обязательно отвечу. Мне интересно читать ваши истории. Ну а с вами была ваша Наташа. Я прощаюсь. До новых встреч.